Десь, десь ви, сор... Войду, да. десь сорвалися ви. А, да. а вас акцент ви, ви з Грузії? Я, що, що? Ви з Грузії? у вас акцент такий якийсь. Да, да, я в так. да. І воюєте да. за Україну? Я Воюю з 2014 года. С 14-го года воевал в Грузии 2008. -го. Воюю здесь. У меня жена Украинка и ребенок, но я здесь уже с 2010 -го года. 14 -го года, вот и всю вот эту несправедливость, я, я здесь бачу, меня это дико, я не могу никак смириться с этим. Мне также прилетает и вам. А тоже комбаты непорядочные? Да, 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 не только с комбатом, с командиром полка и все. Я просто сказал, ну, я вам сейчас расскажу ситуацию, чтобы вы понимали, я вам говорю, как есть. пришли вербовать у нас 30 бойцов сюда, вербовать отсюда, с нашей части, с Днепропетровской области, ну, туда на передок. Люди не готовы, и нихуя вообще. Ну, людей не готовили. У меня хоть есть боевой досвид, блин. И все, я говорю, давайте я буду хоть людей готовить, вот, помогать что-то, блядь, теорию, тактику, там, что-то психологически готовить бойцов. Потому что опыт у меня есть, блин, и боевой, блин, и все. Ни хрена. Отправляют людей туда на мясо, просто в тупую, блядь. Я это говорю, блин, люди, вон, 80 человек уехало, блядь, из них, блядь, 18 человек живых. Все. 85 ну, уехало, 18 осталось живых. Ну да, ну блин, вот уехало вот недавно друга хоронили. Блин. Настолько, блин, позорно, что даже, блядь, сука, автоматы, вон, блин, пошли, блядь, последний путь провожать его. Настолько подло это все, что даже автоматы, сука, кленили, блядь. Даже автоматы нормально не стреляли на похоронах человека, последний путь нормально отправить не могли. Так я им говорю, этим ебаным пидорасам, вы на сука, ебете за что? Что тут автоматы чьи? Блядь, вы пиловая часть, нахуй, блядь, простыня, блядь, и в кровати заправленными воюете, блядь, там люди гибнут, я говорю. Я всю эту войну прошел. Зато, крышка... зато притула, зато притулай и Порошенко показывает, что они пакуют армию по полной. Да? Где, блядь, где пакуют? Я вам честно скажу, все, что у меня куплено, все куплено за мои деньги. У меня их него нихуя нет. Ничего, я все покупал за свои деньги. У меня один единственный друг остался из всех, который, блин, вот сейчас живой, благодаря мне. Потому что я сказал, что... Вы понимаете, какая вербовка шла? Сейчас я вам честно скажу, врать не буду. Приезжает психолог с 3017, пидор ебаный, блядь, полковник. Меня за это вы, видео выебали. Я это видео выложил в интернете и показал. Я звоню этому гандону и говорю, слышишь ты, Питер, ты со мной по боку похмуешь сидеть? Ты приходишь, людей вербуешь. И вербует как? Ты готов умирать за президента, блядь? Он говорит, я вообще-то, блядь, давал народу Украины, блядь, присягу, а не Что это за вопрос сталинский? Ты готов за Сталина умереть? Так получается. То есть ты не голосовал за президента? Говорит, да я, блядь, вообще не голосовал за него, но я, блядь, дал присягу. Ну вот, для сука, в блиндажах, блядь, там, в Бахмуте. И подумаешь о своем поступке. Я звоню этому пидорасу, а тут, когда его вербовали, это было добровольно. Они скрыли добровольный факт вербовки и сделали его принудительно. И тут, блядь, второй замполит стоит сзади нашего полка и говорит, а спой, друг поедет с тобой воевать? А те спрашивают, нихуя себе, а кто там? Да тот помешан на войне, тут, блядь, ни одну войну прошел, опыт имеет. Они говорят, дай номер его. Мой друг говорит, я не дам вам номера. Он говорит, а почему? Ну, потому без его ведома, как я вам дам номер? человек против, да, как я там? Он говорит, тогда дай нам, ну, дай мой номер. Ну, вот он мне дал, я позвонил этому пидорасу, я говорю, слышишь, дядя, я говорю, да мне похуй, кто ты, какие на тебе звездочки, я говорю. Если ты был человеком пидором и так по жизни, ты звездочки получил, стал пидором со звездочками. Разницы никакой нет. Ты вербуешь людей, сука, на мясо, блядь, прикрываясь тем, что у тебя, блядь, там ты за президента голосовал. При чем тут это? Он мне кидает трубку, блядь, меня разъебывают, снимают с меня премию 14 тысяч, блядь, дают мне суровую догану, лишают меня вообще увольнительных всей хуйни. Короче, такое, блядь. Потому что я говорю, что они из комбатов сделали просто богов. Я тебя понимаю, я тебя понимаю, Алексей, ну тут ситуация какая? Ну, сколько это может длиться? У меня телефонная книжка похоронное бюро, я тебе говорю но я не вру тебе говорю как оно есть я знаю меня, вот я боюсь на номера звонить у меня уже никого друзей в живых не осталось у меня последнего друга 22 года пытались забрать вот так тупую обманным путем и если бы я это не сделал я это не дал бы вот это да ебал я эти деньги ебал я это все еб... мне страть на это все я уже и спас и не только своему еще и двум, которых пытались забрать у нас так я и вот этого я... не понимаю ты понимаешь как тебя звать меня зовут Серго. Серго, я просто, я да. просто, что, Серго, чтобы обратиться. Я, вот, понимаешь, с первого дня войны, вот, ну, с пацанами на связи, горячую линию запустил, а, рапортами. Я, вижу, я все, я за тобой наблюдаю, я читаю твои посты, я лайкаю, я всегда захожу тебе, я вижу. Понимаешь, и, знаешь, если, знаешь, я чуть-чуть, Алексей, скажи чуть-чуть грубо, если тебя хуй сосят. Є сібе плюс спину, братан ти впереді братан. Боліни так мені. так я гав... я людям говорю от почитайте про нього в інтернеті. Я говорю, так, слава богу, що вони гамном поливають сайти продажні нашої власті. Це значить, що все добре. Як тільки мене почнуть як притулу облизувати, от тоді дай почну нервничать. Понимаешь, вот тоже тот Сергей Стерненко, да, вот взять вот это все, я этого не пойму. Я воевал в правом секторе. Я Сережу знаю еще с 14-15 года. Ну, честно говорю, врать не буду, блядь. Я их всех знаю, блядь. То, что, что где он крышевал, что он делал. И сейчас вот там стал таким патриотом. Да, блядь, напомнить, у меня его одноклассница, моя подруга, блядь, которая мне говорит, он, блядь, був русскоязычным всегда, блядь, на 9 мая одевал, блядь, китерю, эту гімнастерку эту йону, георгийську ленточку, а сейчас он стал морська. Так, Нет, по... да, може, люди... потому что ...по... ...по... Стерненко, цей, що ты кажеш, и Притула, Вони сейчас просили на такі бабки, у них э, сотнями мільйонів гривень, ну, 300 мільйонів э, на щиту лежало до Нового года і 100, 150 мільйонів щас лежить на щиту. 300 лям вони за сутки срубали на ракетах, які прилетіли в Київ, 600 лям вони срубали на якобы цих, цих добаних спутниках. Тобто вони просто рубають тупо на ну, на, на війні. А де цей спутник? Где этот спутник? Где, где? Пізде. <рес> ну от, блядь. Короче, братишки, там, где я... автоматы. Там, где автоматы новые, там, где ваша умница, там, где ваши хамеры, хуямеры. Вы же там запакованы. Серго, а, Та, а, вы, вот Серго, дружи, Серго, да. вы, вы запакованы. Если слушать Притулу и Порошенко, вы, у вас просто жопы должны листы, понимаешь? Хамеры, хуямеры. Я запакован за свои деньги, братан. Я вот эти 30 что получал, я за свои деньги паковался. понимаешь? Я за свои деньги все покупал. Я ничего, мне они не дали, ты понимаешь? А я вот волонтерю, и за год у меня три криминальных справы, домашний арест. Я знаю, я все вижу. Я вот сейчас с пацанами, тут ребята передали через фонд мне что-то. Я как-то у меня отправлял другу, понимаешь эти. Ну, а сейчас мой друг никак не может. И мне, блин, друг говорит, слышишь, ты же на вот этого волонтера подписан, я не помню. Как его зовут? И смотри картину, я говорю, которую все ебаш. Я говорю, я тебя услышал. <свят> Если ебашут, значит нормальный волонтер, да? да. Ну да, у меня так еще улыбается. Помнишь, того, что все, все ебашит? Я говорю, ну да, давай ему нахуй. Я говорю, братан, у меня свечей, до хуя там, ну, что-то мне дали, ну, мелочь, ну для меня это мелочь. Прикинь, я тебе сейчас расскажу прикол, чтобы ты просто понимал, чтобы ты слышал. Выдали мне форму, понял? Ну, <свят> вот эту НГУшную, хуйню, блядь. Ну реально, блядь. Которая, блядь, нахуй на откатах нормально, блядь. Да, и, да, вот, да. шум И мне выдали, и мне друг, друг звонит, блин, с передка, кое-как связь, ебать, хуй поймешь. Братан, у тебя есть что-то теплое? Я говорю, братан, я получил вот только что, блядь. У меня теплые носки есть, блядь. Форма, берцы, но ну, я это не ношу. Оно мне нахуй не надо. Я воюю, блядь. Здесь что, строевой смотр мне кто-то будет проводить, блядь. В стране война, ну пиздец. Я говорю, я сейчас не воюю, но я тебе сейчас все вышлю через волонтера. Я все это складываю. Звоню пацанам, мобикам, ну, те, которые у нас, я говорю, парни, можете по паре носков? Ну, если вы получили, он говорит, «Серву, конечно, блядь. Он мне скидывает, они мне скидывают по пару носков, по две пары, ну, я набираю нормально, блядь, сумку забиваю, отправляю всю свою форму туда. Отправил пацана, ну, хоть тепло, ну, блядь, ну, что мог, вот, что я делаю, что могу, блядь, как-то, как-то, нигде не сну, отдаю. И тут мне звонят, говорят, строевой смотр будет. Форма у тебя есть? Я говорю, у меня мультикан, но у меня форма дорогая, реально дорогая. Я покупал ее за свои деньги, она у меня Не, нужна, нужна уставная. Нахуя? Старый смотр. Вы охуели? Нахуй мне какой строевой смотр? А где твоя форма? Я отправил на бах. На Баху? Ты что, с ума сошел? А в чем ты будешь стоять? Ебал я, в чем я буду стоять? Я в трусах, сука, стоять. Вот на этом морозе. Но ну, я буду знать, что там хоть один человек Который, блядь, получил эту форму, может одеть эти ебаные ватники, ему будет там тепло Остальное мне на всю насрать. А и им только на... вот э, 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 так, как по уставу написано, и похуй им на людей. Им насрать, у них устав, у них, блядь, вот эти ебаные бумажные работы. У меня страна гибнет под ногами, понимаешь? Я вот завтра, не знаю, у меня кроме жены ребенка никого нет. У меня, я тебе говорю, Алексей, у меня один друг остался, все, у меня друзей реально нет, у меня всю телефонная книжка, это похоронное бюро, блядь. Нету. И когда какой-то номер заходит, его, опа, появился в сети, я, блядь, в я стою, я не могу понять. Я на свой страх и риск, он говорит, а, церковь, это ты? Да, это я. И я узнаю, что это отец зашел с его номера. Что брат зашел с его номера? Ну, как-то, если телефоны есть, да, вот какие-то номера, допустим, они вам... Я стою, и что я могу сделать? У меня последний друг 26 декабря, 26 декабря погиб, Бибик, 21 год, 6 месяцев ребенку осталось, кто-то что-то сделал, никто ничего, мы, пацаны, собрали полмиллиона гривен, у меня отложенные деньги были 80 тысяч гривен, я отдал это жене, и ребята, те, с которыми мы были близкие друзья, все, никто нихуя ему не дал, понимаешь? Не держава, не держава. За свои деньги поставили ему флапшток, за свои деньги, блядь, сделали все, что могли, понимаешь, потому что всем нас Вот против этого я и э, стою. Ну, я против нечеловечности Я не хочу, чтобы мы были на уровне России, понимаешь? Мы должны быть Понимаете, выше этого. Это Если это нами руководят ублюдки, это не значит, что мы должны быть ублюдками. Ну, я, для меня человеческая жизнь, понимаешь, это самый большой фактор. Я сам ди дома. И я с дидома. Так я с Дидома тоже. Ну, вот, меня бабушка воспитала. Я чуть-чуть на жизнь, я всегда не доедал. Где-то у меня чего-то всегда в жизни не хватало. Я старался, старался дать своему ребенку того, чего у меня не было. Мне 48 лет, я своего ребенка пальцем не трогал. Так жизнь свою жизнь. понимаешь? Я на жизнь смотрю по-другому. Им насрать на человеческий фактор, что это живой человек, у него есть мама, папа. У меня, мы хоронили последнего, вот, который погиб в Бахмуте, друга моего, моего товарища, жены, сестры, мужа, хоронили здесь. У них Блять, я говорю, ебать, хоть один бы пидорас полка, сука, офицер пришел бы на его похороны. Всем было похуй, никто не пришел. Директор шахты пришел, прикинь, где он работал. Начальник шахты пришел, сотрудники его старые пришли. Все пришли, кроме этих кантонов, понимаешь? Что мне тебе еще сказать? Понимаешь, тут похуй, да. понимаешь, тут, я как понял, у них ебаный показатель, как у мусоров, понимаешь, знаешь, когда мусоров показатель, похуй, ебаный. Да, был бы человек, да. а статью мы найдем, да. Да, да. надо, да. поебать, он прав, не прав, мне нужен показатель, это так, как, как это можно? Не, Поним? не, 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 Серго, только после войны, хай ребята возвращаются и... Э, если вернуться, уже многие не вернутся, понимаешь? Многие не вернутся. Те, которые вернутся, те спросят. Но это будет ты понимаешь всю, весь цвет нации в свое время. Вот Алексей Под послушай меня, весь цвет нации, который был у нас на Майдане, я честно скажу, брать не буду. Я приехал в 2010 году в Украину, ну, женился, там семью создал, все, ну, вот, я познакомился с женщиной, бросил там в Грузии, все, приехал, да, у меня вот жена, ребенок. В 2010 я вот, когда начался Майдан, я туда не лез. Знаешь почему? Потому что, ну, это не мое было, честно, я врать не буду. Я не понимал это всего, что там творится. Это не мое было, я ни туда, ни сюда. Ну, Майдан, да. И вот я потом начал осознавать, когда уже началось полное вторжение России, когда начались оккупация Донецкой области, и все, я понял, что у меня такой же сценарий, что и в Грузии. И вот тогда я взял оружие и пошел. Один из первых пошел, и не из третьего. Просто я не могу понять, на Майдане уничтожилось, уничтоживать по факту цвет нации. А, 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 то, что остался, то, что, осталось, то, что осталось, они сейчас уничтожают на войне, э, на войне с Россией. Только, ну, если пацан умер за Украину против российской пули, это mm -hmm. одно. Но когда коли... Наши гандоны кладут пацанов на полях. Да, я согласен с тобой. Вот это. И тут ситуация в чем: готовьте людей, дайте людям три месяца. Вот если, ну, создать категорию, да, вот, вот как-то пополнять резервы. Готовить людей теоретично, тактично, психологічно, тому, що чоловік в бой. Вони готовлять не людей. Вони лю готовлять не людей до війни. Вони готовляться до возврата пацанов війни, Уже готовлять закони, по яким будуть сажати неугодно. Я знаю, ну вони не прокачують закони, потому що люди не битла, люди не м'ясо, люди. Будут понимать всего, потому что никто не хочет такого раскола внутри страны. Я этого очень не хочу. Но я хочу, чтобы ты понимаешь, что себя такие ублюдки. Это просто пизденно. раскол в стране будет, это... если придурок какой крикне... то Берем штурмом це буде розкол. А якщо умна людина з холодною головою об'єднає військових і по розумному підійде після війни до вирішення цих всіх питань, проблем і дасть президенту дедлайн на е, повністю масову зачистку від гандонів, корупціонерів, чиновників, можливо, возможно, зелік вийде е, живим з цієї ситуації, е, со -со создать комісію. Військової братан, тогда півдей зговорить, що у нас корумпірована розслідування. проводить... Надо світу показати, що ми дійсно демократична країна, а не стадо, яке внутрі пересралося, і тут головне, щоб оці ці п'яті, хуєті, оця вся пиздота не полізла е, встановлювати власть свою за що гніва воєнних. Оце саме головне, що я боюся. Я з тобою повністю згоден. для мене важна виграти війну, і розумієш, от я знаю, я на що пашку там на прися. народу Украины. Вот я э, вообще всю свою жизнь прожил в Грузии. И это, ну, это я сюда приехал, здесь моя семья. Ну, я уже заднюю дедам, я не привык. Я, я, просто должен понимать, если я уйду, братан, вот если я умру, я должен понимать, что моя семья, мой ребенок, они будут обеспечены. Я больше ничего не хочу. Я должен понимать, что эта страна должна сделать это. Но когда страна, извини меня за мой французский, ложит хуй на это все. Ну як оно є, подивися за год мого волонтерства. Я ж не копійки не украв. Я в долгах сумасшедших, в болячках і в долгах. І що, чим мені ця блядська страна наблагодарила домашнім арештам, шмонами. Преслідуваннями, кримінальними справами, за що? За відео, в якому я оскарбив воєнного? коли це блять мародер губернатор був воєнним? Волинський губернатор. Це я його образив, за це мені так, я вот так же, полковника, нахуй послал, і мені шею. Купола возьми, бля. Купол прямо все сказав, как оно є. А нічого скрывали. Они не хотіли чоловіка, реально, который делает дела. не взяли його нахуй, блять. Отстранили, понизили в должность. Возьми, блядь, нахуй, того же Сайгона. Сайгон правду сказав. У нас будет шукать АТО номер два. Понимаешь, не дай бог это случится, и мы пойдем на переговоры с ними. Понимаешь, если мы сядем с ними за стол переговоров, у нас будет просто полный пиздец. Купол. Просто ку себе, що ку купол, потім вот этот обычный поліцейський, поліцейський Тернопільський, який розказав, як мусора Тернопільські розкрадають допомож. І такі ребята, їх треба в першу чергу відставлювати після війни і ставити на високі посади, на високі, не эту пиздоту, мразоту, в ебучих, які представляють Україну в Болгарії, там десь э, шмари, оці, що стали. Этими. Не ригов треба ставити чиновниками, не сосунков виблядків від тренчих. Які на коління ставлять э, Нафтогаз Україну, а пацанов, які з цим я... не миряться, от вони довжні бути сьогодні причинах. Я з тобою загласен, брат. Ну, Видиш, яка ситуація. Що робити? Будемо чекати я... перемоги. Будемо чекати перемоги, потім я... хай пацани я... возвращаються і їбашуть, нахуй, цю підросню всю, яка нас. їбашила нас. І їбаша нас зараз. Вони нас просто істрібляють. Який закон? Ну, Про що ми можемо балакати? Закону в Україні немає. Конституція в Україні не діє. За стол переговорів слідчу комісію військову, нахуй, блядь, усіх за сутки, блядь, блять пересажати президенту дати время на роздум'я і на те, щоб він сам прийняв рішення. А ні, сука, блядь, нахуй всіх, блять, перевішать кібені матір. Підаль'я, яке нас обгра грабля і і стрібляє унічта. Та що це, блядь, таке? Я сука в своїй країні остався, щоб вони, підари, блядь, пиздили, щоб вони мене прислідували, щоб вони мене шманали, щоб вони мене е е е кримінальні справи проти мене відкривали. Підоразня, блять, це є В кабинетах, сука, сидят при чинах, что я срался, боюсь о них. Братан, значит, ты на ровном пути, значит, ты на правильном пути, значит, ты делаешь что-то то, что делает э, на с Украины, понимаешь, на благо страны. Раз так, ну ты же понимаешь, ты идешь против ветряных мельниц так же, как я. Я вот сейчас, я вот на это все смотрю и никак не могу смириться. И, ну, я в чем-чем смогу, буду помогать. Вот сейчас маленькая у меня есть что-то, что я могу выслать. Я буду только благодарен и буду только рад, если ты получишь это и ты отправишь туда, куда надо. Понимаешь? Ну, мелочь, но все-таки. Ну, чем могу? Понимаешь? Так я я, Я всегда кажу, что хай я килограмм какой-то продукты отправлю. Ну, оно пойдет пацанам именно Конечно. в руки. Даже я сижу под домашним арештом и все равно отправляю. Да, я, люблю. Да, я тебя люблю, братишка. Спасибо все. тебе большое. Обнял. Спасибо большое. Вышлю, я видео выложу, отмечу тебя, да, получишь, все будет так. Спасибо, брат, обнял. Спасибо тебе за все, что ты делаешь, братишка. Обнимаю тебя, если что, на связи. Спасибо, обнял. Давай, удачи.